Всем привет! И сегодня я снимаю видео обзор на мой кошелек. Ну и давайте же начнем. Поехали! У нас вот идет вот такой вот кошелек с бабочкой. Вот такой вот кошелечек. Красивенький. Сейчас мы его с вами раскроем. Я раскрыла сразу два. Вот. Здесь специально лежит такая вот штука, чтобы она не воняло таким запахом. Такой вот кармашки, мне все удобно. Такой кошелечек очень красивый. У меня тоже была с бабушкой, я не знаю, может я его дала, может он у меня потерялся, я ничего не помню уже. Ну вот такой вот кошелек очень красивый, очень мне так нравится. Он мне сразу понравился. Там было два таких вот кошелька. Я вот увидела такой вот, там еще один, но может уже и купили. Я не смогла устоять и выпросила, чтобы мне его купили. Вот такой вот. И мне его купили. Так что всем пока. С вами был канал Анна Голкина. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки за этот кошелек. И не забудьте написать хэштег кошелек над этим видео. Всем пока-пока.